Все очень рады были. Всем понравилось. Ну я приду потом. Хорошо, Хочешь? А что больше всего запомнилось? Люди, друзья. Мы дружились. А какая программа вообще была там? Ну, лыжи, мы катались на лыжах, а потом спорта, спорт, музыка, да, фильмы. Ну, интересно. Девчонки и мальчишки, подойдите сюда за легкими вещами. Пойдите кто-то рюкзак, девчоночки. Ну, я в Карпатах была, но очень давно было. Это было лет 40 назад. Это настолько хорошая природа, настолько люди доброжелательные, люди такие добрые. И, и нравится то, что когда идешь, идешь, с тобой здороваются. -то. Ты не знакомый человек, а с тобой настолько здоровается, -то, доброжелательно, с улыбкой с этой, приветствую тебя. Это детки, которые проживают на неподконтрольной Украине территории, в зоне АТО. Они приехали с сопровождающими, то есть 27 детей, 4 сопровождающих. Вывозили их отдыхать в альбом на каникулы, вывозила церковь, баптистская церковь. Мы не совсем за, чтобы дети возвращались в войну. Поэтому... Мы но бы хотели. Нет. В идеальном варианте, чтобы родители приехали сюда с остальными, мы уже решили этот вопрос, мы бы нашли, где их поселить. Мы нашли. Мы бы кричали в интернете, мы бы делали что-то, но мы бы нашли, где их поселить. Мы против того, чтобы мы не хотим, чтобы дети возвращались, но мы не можем их отпустить. Что мы сделали? Ну, мы, прежде всего, все организовали и обратились за помощью к фонду еды на родына, обратились за помощью Баптистской церкви, живая. Также неравнодушные харьковчане привезли очень много подарков. Все это детки получат, потому что, во-первых, неизвестно в связи с сложившейся ситуацией, сколько дети будут в дороге, это раз, а второе, дети все из многодетных сил. И хорошо бы, чтобы они домой привезли побольше еды, каких-то гостинцев, то есть ну, это будет приятно.